Сергей Шевцов, главный тренер МФК «Кристалл Херсон». Сергей Анатольевич, ваша команда единственная на этом турнире, которая в групповом турнире провела с абсолютным результатом, одержала три победы. Сегодня вы победили 1-0 команду «Таврия Симферополь». Дайте краткий комментарий прошедшей игры. Ну, что касается стопроцентного результата, то, конечно же, мы всегда настраиваем ребят во всех контрольных играх, во всех турнирах. То есть я считаю, что Психология победителя формируется и в таких играх, и в таких турнирах, поэтому ни в коем случае не было у нас какого-то отношения к этой игре в связи с тем, что мы две игры выиграли. И уже была большая вероятность, что мы уже до этого попали в финал. Вот. Очень жалко, конечно, что эта борьба ну, принесла травмы, ненужные шишки, потому что перед финалом, конечно, будет, ну, будут у нас проблемы. У нас унесли два центральных защитника. Вот. Но, тем не менее, в этих играх сформировалась психология победителя и двигаемся дальше. Для нас стоит этап подготовки, поэтому я очень доволен. В сегодняшнем матче в первом тайме вы выпустили, по моему мнению, игроков в ротации, особенно впереди. Все ждали, что во втором тайме, когда вышел Барладым, и ряд других игроков наоборот ваша команда добавит и увеличит разрыв в счете, но получилось обратное. В чем? По вашему мнению, это произошло? Э, да, конечно, это отчетливо ощутилось. Даже в конце были моменты, редкие моменты, которые могли даже мы упустить победу. Но в целом, знаете, уже психология была три, три основных игрока: вышли Мартян, Барладым и Цой, которые ну, явные игроки основного состава, где-то берегли себя, потому что очень жесткая, жестокая игра была. Вот. Где там, где-то уже понимание, что даже такой счет и даже ничья нас все равно выводила. Финал где-то тоже сыграла свою роль. И в концовке, когда мы уже размешали и выпустили центрального защитника, то есть Лаптев, у нас крайний защитник вышел играть центрального, и Евгений Акимов, которому только 18 лет исполнилось, то есть он еще совсем, совсем сырой, совсем не играл в чемпионате Украины, то есть, конечно, появились, появились моменты. Остроконь вышел молодой парень, у которого недостаточно практики, и получилась такая ситуация. Конечно, мы разберем эти моменты, но в целом, в целом это все было допустимо, и понятно, что это не, не особо бы сыграло на попадание в финал стратегически? 16 марта в 12.30 будет ремейк прошлогоднего финала Миргар наставка кристал Херсон. Что ждете от этого матча в нынешнем финале? Самое главное, самое главное. Мы, конечно, очень хотим хороший футбол, хороший футбол показать и ждем от соперника хорошего футбола. Они тоже нацелены занять высокое место в турнирной таблице. Очень хотим, чтобы футбол получился такого второлигового качества, потому что вот эти игры... Ну, явно, явно были такой и сумбур была, и минимум было тактики. И сегодняшняя игра, конечно, я ну, не, не хочу на эмоциях говорить, но арбитр, который судит вторую лигу, конечно, очень, очень, очень хотелось бы, чтобы в финале такого арбитра не было. И там я ко всем, со всем уважением отношусь к Херсонской областной федерации. То есть, видно, люди пытаются развивать, но опять же, когда был Анатолий Николаевич Жесан главой Такого не было, мы разбирали моменты, могли всегда обратиться. Сейчас какая-то ситуация с арбитрами, она, наверное, во всей Украине кризисная, поэтому ну, арбитр явно не справился. Очень хотелось бы, чтобы в финале арбитр не помешал, поэтому ну, надеемся, что победит сильнейший, ни в коем случае. Вот, ну, в целом будем, будем настраиваться на победу и стараться, конечно, взять... Выиграть этот турнир, потому что горностайка уже два раза остановилась, Но, ну, может быть, где-то где они уже к нам отнесутся высокомерно, может быть, уве... слишком самоуверенно, а мы на эмоциях должны, где-то, если разница в классе или в скорости, или в готовности будет отличаться, то мы должны за счет самоодачи это решить в этой игре. Ну, и, конечно же, у нас еще самая большая проблема, у нас унесли с поля двух центральных защитников. После турнира остается три недели до возобновления чемпионата Украины среди команд второй лиги группы «Б». Чем планируете занимать эту паузу, как готовиться к чемпионату? Мы ищем, ищем две игры еще, захотим, хотим сыграть с командами, которые во второй лиге, потому что первая лига уже начинает, у нас уже не удастся. Ищем, ищем соперника, скорее всего это будет в Одессе, даже пытаемся, у нас есть возможность международный матч сыграть. Вот, то есть заполним еще пару матчами и желательно, конечно, чтобы это было уже на натуральном поле, на траве, потому что э, сезон начнется на траве и надо для футболистов, чтобы была какая-то адаптация к зеленому полю. Пожелаем вам достойно сыграть в финале, чтобы все ваши планы на предсезонную подготовку прошли так, как вы запланировали, обойти в следующих матчах без травм и достойно выступить в весенней части чемпионата Украины среди команд второй лиги. Спасибо огромное, спасибо.